Привет, рыбаки! Снега везде по колено, но на речку Рану мы все-таки приехали. Думали, конечно, не проедем, но нормально, дорога такая, более-менее. Короче, не справилась. Сейчас идем ставить жерлицы. Идем тяжело. Не знаю, наверное, неделю не были. Сегодня мороз, такой по 20-ку. Может, какой-нибудь клев будет. Так что начинаем. Только расставились, и уже подъем один. Не смотал. Ну, щелкнуть она щелкнула. Здесь мелкая стояла плотвичка такая. Значит, сама не подняла. Сама не могла, 100%. Ну, давай, проверяй. Живца, походу, сбила. Да, Живца живца сбила. Еще подъем, минут 15 прошло. Пока с утра жерлички стреляют. Сейчас Аня живца принесет, проверим ее. Но не крутит. Так она прям под ногами стала буквально. По обороту сделала и все. В коляк завела. В коляке была. Тоже пустая. Ну вот у Сашки остался последний живец. И у меня два, как обычно. Живцов нету, щука клюет. Живцов полно. Не можем подъем дождаться. Эльдорадо из жерлиц. Третий подъем. Даже час еще не прошел. Мотал, нет? Да нифига она не мотает. Ну блин, ну что же такое, да? То ли тут окунь стоит, сшибает. Не, еще, по-моему, размотал горек. Да? Блять, в коряге. Не крупное что-то. Что-то не крупное вместе с корягами. Да. Не, что-то сопротивляется кто-то. Он просто если в траве, наверное. Ну, он нормальный щуканок. В пиявках вся. В пиявочках. Полкилишка в нем есть побольше. Отдай ты. С третьего захода. Она все-таки взяла. Сколько ходим, вообще ни одной плотвички пока в камеру не видели. Вот 3 подъема, меньше чем за час. Будем искать дальше. Опа. Вот он. Кого в камеру видели, тот и взял. Ну вот и я дождался первый подъем. Ничего пока не крутит. Все на месте. Подрал немножко уклеечку. Так эта жерлица уже стреляла. Ни хрена. Он даже не размотал.
черного стоит. Значит, опять трос сбило. Не, леска уходит. Ой, да. О, Дергается. Застряла сам леска. все, кончилось. Аж так. Тут есть небольшой карандашик совсем. Вот он, зверь. Даже плотву не доглотил. Сейчас иди. О, иди доедай. Все, шнурка накормили. Последним живцом. Размотал всю леску, глянь. Отстоящий. Загонял у нас сегодня эта мелкая щука. Со своими подъемами хвостыми. Не, есть шнурок. Вот он. Огромный зверь. Сейчас мы его отцепим, ребят, накормим и отпустим. И снова подъем. Не дает нам сегодня щука рыбу искать. Только отойдем в сторонку и смотрим, подъем уже стоит. Живцов больше нету. Размотало все. Очередной подъем. Одну жерлицу я снял, другую переставил сюда и снова подъем. Здесь рыбы нет. Рыбы нет. Ну все, ребят, метель все сильнее, решили мы пробовать ехать домой, пока дорогу не забила. Да и в принципе тут сидеть померно рыбки вообще ничего, один только окунь у Сашки. Ну а щука одна мелочь. Ну хотя бы поднималась сегодня флаги. Так что прорываемся мы сейчас домой. Надеюсь, что проедем. Да, я думаю, проедем. А вам до следующих рыбалок и всем пока.